Наши 20 вспоминаем вместе. Мы продолжаем серию материалов, посвященных 20-летию независимости Украины. Сегодня год 1994. В стране досрочные президентские выборы, на которых побеждает оппозиционный кандидат Леонид Кучма. О том, была ли та президентская кампания самой чистой в истории Украины, об отказе Киева от ядерного оружия и триумфе украинской фигуристки Оксаны Баюл. Ольга Клюева. Украинцы с атомной бомбой, как обезьяна с гранатой, написали в начале 94-го в одном из влиятельных западных изданий. После непродолжительных переговоров Украину буквально заставили расстаться с третьим по величине в мире ядерным арсеналом. За нежелание расставаться с ядерным оружием Киеву из Вашингтона и Москвы грозили международной изоляцией и экономическими санкциями. Украинским политикам пришлось уступить. Все 165 ракет, шахт, Які стояли в Україні, всі доєдино були спрямовані на Сполучені Штати Америки, і держава не контролює їх використання, і вони почали вживати через вплив на Європу конкретні кроки до економічної, аж до економічної блокади. Украина согласилась отдать россиянам боеголовки и крылатые ракеты, а почти 40 стратегических бомбардировщиков пошли на металлолом. Американцы настояли даже на уничтожении шахт для баллистических ракет. Когда американцы узнали, что значит, остался в музее командный пункт и рядом пусковая остановка действующая, они очень забыспокоились и сразу сказали, что надо... Во-первых, отрубить все кабели и забетонировать пусковую установку, чтобы э, вдруг мы не решили, что когда-то там опустим туда какую-то ракету и с командного пункта не запустили. Ракеты Украину исключают из ядерного клуба, взамен пообещав безопасность и поддержку Чернобыльских программ. За отказ от боеголовок украинцы получили денежную компенсацию и трехлетние бесплатные поставки ядерного топлива из России. Но вопрос не продешевил ли тогда Украина остался открыт? 1994 год. Молодое государство держит первый экзамен на демократию. В стране проходят общенациональные выборы президента. Наступает время, которое потом назовут эпохой Кучмы. Первую президентскую кампанию независимой Украины назовут самой чистой. Грязные технологии тогда еще только учились применять. Леонида Кравчука обвинили в злоупотреблении агитацией в государственных СМИ, а также расходовании бюджетных канцелярских товаров. А Кучма укоряли в раздаче популистских обещаний. Оба штаба финалистов президентской гонки объявили о победе своего кандидата. И, похоже, Леонид Кучма до последнего не верил, что именно он возглавил страну. Я ему позвонил и сказал, что произошла победа, а он сказал, что, что занадто ранний час, чтобы так жартовать. І вже потім мені видається, що збагнув, коли вже офіційно голова центральної виборчої комісії за кілька годин подзвонив. і Повторив цю інформацію. Я думаю, що президентська кампанія 1994 року це найбільш прозора і чиста виборча кампанія, яка допомогла Україні посісти гідне місце серед демократичних країн. Однак, перший президент вважає, що без фальсифікації в пользу його соперника на тих виборах не обійшлося. Фальсифікували вибори. Це всі знають, підходили до мене, вони розповідали, як вони міняли цілі урни. Мені не вистачало здається, 700 тисяч голосів. Аби я застосував навіть 5% відсотків того, що застосовують зараз, люди, які при владі, я б набрав ці голоси. Уже через несколько месяцев после избрания Леонид Кучма провозглашает программу радикальных экономических реформ. Ему удается найти внешнеполитический баланс между Востоком и Западом. И, к удивлению многих, свой первый визит президент, которого считали пророссийским, совершает не в Москву, а в Канаду. Иногда когда он не мог сказать то, что он думает, сколько тяжело было украинско-российская мова І його, мені здається, інколи дратувало, чому не можуть зрозуміти, що він, от, от, хоче, що він хоче сказати. У руля України Леонід Кучма буде стояти 10 років і пожа признається іноді жаліє о тому, що в 94-му став президентом. То, що я за свою життя скільки пережив стресів, так одному Богу звісно. Ему достался наискладнейший период в и он ее вывел и оставил в 2004 году на поднесении. Начало 90-х, время прихода в Украину и бурного развития новых религиозных конфессий. В Киеве появляется неохристианская организация, церковь посольства Божьего. Ее прихожане поют, танцуют, молятся и организовывают бизнес-проекты, а также составляют серьезную конкуренцию ортодоксальному христианству. Я ставлю тебя над народами, чтобы разрушать и сокрушать старый порядок и утверждать новый порядок в этих землях. Да! Чернокожий проповедник Сандея Деладжа, собравший на первую встречу около 50 неофитов, со временем превратит свою церковь в мощную религиозно-финансовую структуру, насчитывающую, по оценкам Деладжа, только в Киеве 25 тысяч прихожан. 1994 стал годом первого олимпийского золота независимой Украины. Это был триумф 16-летней фигуристки Оксаны боюл на зимней олимпиаде в норвежском Лилихамере. Победа украинской полусироты стала неожиданностью, тем более, что перед выходом на лед девушка порезала ногу коньком. И я так раз смотрю на свою ногу, у меня кровь. И я так... Господи, неужели я докатался? После травмы тренеры сомневались, выпускать ли ее на лед, но Оксана вышла и победила. Из-за неожиданной победы Оксаны Баюл в гимн Украины искали 45 минут, а флаг молодого государства в спешке подняли перевернутым. Желто-голубой флаг в паспортах украинцев по техническим причинам появился только в середине 94-го. Гражданам молодого государства наконец начали выдавать новые удостоверения личности. В них отсутствовала графа национальности, вместо герба СССР на обложке красовался трезубец. Наступало время окончательного разрыва с советским прошлым. Ольга Клюева, Светлана Трунова, подробности телеканал Интер.